Привет всем! Ну вот будем собирать сегодня, делать вот такой вот мопед Геркулес G3, 50 кубов на нем, он едет 25, ну как бы он едет быстрее. Он стоял тоже 10 лет, по-моему, или даже больше, его не заводили, не знаю почему, ко мне всегда такое старье приходит, ну ладно. Но тут сказали много не мучиться. В общем, я что сделаю? Я сейчас почищу карбюратор и посмотрю, будет ли он вообще что-то делать, заводиться. Зажигание пока трогать не буду. Посмотрим, как оно сейчас, искра есть, нету и так далее. Погода у нас сегодня вообще классная такая. 20 градусов обещает сегодня в обед. Во. Солнышко, красота. Ну ладно, приступаем. Так, в общем, вот так выглядит это дело. Сейчас в первую очередь выкручу свечу, посмотрю, есть ли вообще искра. Если искра есть, будем чистить карбюратор. Свеча такая еще более-менее. Так, пробуем. Опа. Она уже за штекер бьет. Свеча есть. О, свеча, говорю, искра есть. О, она включила опять. Так, ну все тогда. Выкручиваю. Сначала воздушный фильтр откручиваю. Ну вот, сняли мы его. И теперь откручиваю с этой стороны. Все, тоже ослабили. Теперь нужно эту пробочку открутить. О, вот она у нас, конечно, все, пошла, прилипла. Так, вытаскиваем этот. И вытаскиваем. Так, теперь осталось только шланчик отсоединить. Так, мы его отрежем, но все равно будем делать новым. Так что я его просто отрежу. Вот и все. Так, теперь достаем карбюратор. Тут вот еще надо фильтр вытащить. Он должен сниматься вот так. Возьму. Иначе мы этот тросик не снимем. Так. Этот снимем. И вот здесь, видать вам хоть. Сейчас я поближе. И вот здесь вот можно снять. И вынимаем. Вот, выняли. Просто опять поставлю назад. Так, вот мы сняли карбюратор. Сейчас открутим поплавковую камеру и посмотрим, что там внутри. Так, мы откручиваем камеру. Ключ на 10. Вот. Опа. Тут уже забито.
Так вот, а видите, выглядит это весь ужасно. Короче, сейчас я фонарик возьму, покажу вам. Вот, поглядите. Так. Вот она сама камера. Да. Наша дюза тоже вся забитая. Сейчас почистим все, посмотрим, будет ли работать или нет. Так, разберем. Вытащим сейчас вот эту вот штучку. О, как тяжело выходит, все прилипло. Аккуратно вытаскивать, чтобы ничего не отломить. Так, вот вытащили. Снимаем. Тут аккуратно игла. Так, и выкручиваем. Здесь сидит еще одна дюза. Для этого вот такую вот отвертку, опять плоскую нашу специальную берем. И выкручиваем. Так, снимем эту тоже, чтобы все почистить точно. О, хорошо, что мы ее сняли. Ну, в принципе, нормально. Так, и выкручиваем нашу. Так. Так, ну все, карбюратор разобрали, это снимать не будем. Нормальненько все тут. Так, прокладка. Прокладку трогать тоже не будем пока. Так, ну там в принципе не такой уж и грязный, для этого я звуковую камеру, для этого я звуковую ванну не буду брать, я его вручную почищу. Вот немножко бензинчика. Сначала вот так его. Ну, можно вот прямо здесь. Так, сейчас возьму щеточку. Слегка вылетел, чистится хорошо. Ну и так снаружи немножко, хотя не обязательно. Ну раз уж делаем нормально. Так. Так, сейчас я его немножко обдую. Ну вот, посмотрите, как новенький. Так, в сторону. Также с этой дюзой берем ее. Удобно, повыше стоит. Также ее почистим.
и воздухом пробьем. Вот здесь вот сидит маленькое, очень маленькое отверстие. Я вот беру старый этот тросик, от него вот одну, и там вот проковыриваю все. Там вот должно быть свободно проход, иначе мотоцикл работать не будет. Так, вот, все, у меня проходит. Так, еще раз. И воздух. Так, еще одна готова. Так, поплавок пока. Где он? Я опять вам показываю эту пену. Чуть-чуть. Я вам покажу здесь. Видать там? Пусть он пока лежит, отмокает. О. Так, а мы чистим следующую дюзу. Возьмем вот эту. Также ее до блеска доводим. Вот. И воздухом опять пробиваем. И также смотрим, проверяем, все ли там отверстия свободны. Так, это свободно. Ну и здесь само собой свободно. Так, тоже в сторону. Берем следующий наш кран. Чистим его. Кран, говорю. Вот куда бензин шланг подключается. Ну его сильно чистить не надо, вчера. Все ништяк. Так. И все тоже продуваем. Все это продули. Это мы тоже слегка почистим. Иголочку. Тоже обдули. Так, ну и все, осталась только эта крышка. Возьму вот это. Внутри прям до блеска, чтобы все чистенько было, чтобы не... А то придется еще раз разбирать. Так, вот слегка, чтобы воздухом лучше отошло. Так. Ну и все, воздухом сейчас почищу. Так, все, крышечку почистили, вот она тоже как новенькая внутри везде. Так. Так. Ну и все, и аккуратненько наш этот моем. Мы его до блеска не доведем, потому что он такой какой-то, как пенопластовый какой-то, фиг понять, что это за материал. Но аккуратненько с ним. Ну вот так вот он выглядит. Лучше он не будет. Так, это все в сторону. Идем в сторону. Ну и все, теперь собираем все в обратном порядочке. Иголочка чистенькая у нас.
все равно. Вот чуть-чуть ее протерли. Так, и вставляем. Тут смотрим, все окей. Иголочку. Потом поплывок. И вот эта железочка. Закрываем. Так. Задвигаем. Вот, все. Теперь вручаем эту дюзу. Опять же нашей отверткой. Так. Вкрутили и вкручиваем. Так. Где наша вот она поплавковая камера? Ставим ее сюда и вкручиваем вот эту дюзу. Так. Прокладки здесь нет, потому что она такая конус идет, видите? Так, и затягиваем. Все. Главное, не перетрудитесь здесь затягивать, иначе это, если он отломится, все трындец. Так, сюда шайбочку вставляем и закручиваем. Ключ на 10. Оба. Ставим в углу. И закручиваем ее до конца. И потом полтора. Раз, два, три. Все. Все, идем ставить на место. Так. Ну и все, вставляем. Но сначала надо сюда этот тросик вставить. Вставляем его сюда. Наверх поднимаем. Да, его запихиваем. Все, сел. Проверяем. Все закрывает, открывает. Подождите, вот я вам покажу. Вот. Так, я с другой стороны, а вам лучше видать. Ставим его на место сначала. Надо поставить еще фильтр, извиняюсь. Надо поставить еще этот фильтр. Вот он сюда входит. Вот он просто втыкается. И все, и садим карбюратор. Так, ставим иголочку. Тут аккуратно, тут такая прорезь есть. Ее по-другому не ставить. Так, это село. И теперь прикручиваем его. Так. Все, прикрутили. Тут от руки хватит. Теперь берем отвертку. Ставим карбюратор, чтобы он параллельно так прямо стоял. И затягиваем его. Здесь раньше, по идее, должна прокладка стоять. А сейчас посмотрим, может у них не было, надо мне в книжке посмотреть. Так. И ставим воздушный фильтр. Так. Это мы поставили. Вкручиваем свечу.
Мне кажется, что вот этот, наверное, тоже сломан, потому что как он сегодня нальет, но попробуем. Так, сейчас я вам с этой стороны. Вот, берем опять мою операционную канистру, подключаем ее. Здесь он висит, сюда шланг. Так, наливаем 1,25. 1,25. Вот он у меня уже размешанный. Где я? Вот у меня уже размешанный. 1,25. И заливаем. Так, пока у нас ничего не сочит наш карбюратор. Все мульчик. Сейчас я вам покажу. Вот видите, ничего нигде не капает пока. Ну, что-то плохо наводится его. Посмотрим сейчас, как он заведется. Так. Сейчас я тогда отпущу немножко стол, чтобы я его завести мог. Пробуем сейчас первый запуск нашего мотоцикла. Так, педаль подогнать вниз. Так, подогнали. Включили все. Ну все, я думаю, мы можем заканчивать на этом месте наш ролик. Мопед можно отдавать. Сейчас поставлю только новый бензин, шланг и все. Все, спасибо вам за просмотр. До свидания.